Всем привет! Добро пожаловать на канал. Меня зовут Оксана, и у меня мукбанг. Посмотрите, что я буду кушать, какую вредность, ребрышки с картофелем. Ах, ну, сегодня можно, сегодня выходной. Сегодня можно, не знаю, когда выйдет это видео, ну, как выйдет. Ребрышки придется кушать, как собачка, потому что, ну, что тут места на них не особо много. Давайте с вами поедим. Присоединяйтесь ко мне, берите что-нибудь вкусненькое. Так, значит, прямо-таки, чтобы вас не посетил слюноотделительный процесс, покушайте со мной. Мне мужчина один написал, что он не успевает даже заварить доширак. Ну, это какой-то там другую лапшу он назвал, я просто ее не знаю. Что он с моим скоростным мукбангом, и то, что я очень быстро ем. Да, я очень быстро ем. Даже мне мама делала всегда замечание, что я кушаю быстро. Но я не знаю, я все пережевываю. Вроде как, мне кажется. Давайте я вот картошечки чуть-чуть себе положу в рот. И он мне сказал, что я пожелал мне приятного аппетита, что он не успел даже заварить какую-то штуку. Как вдруг все прекратилось. Но мукбанг был короткий, поэтому что? Удачные. Вкусные. Как у вас дела? Как у вас настроение? Расскажите мне что-нибудь в комментариях, как вы проводите время. Постараюсь себя контролировать. Ну вот, возможно, если бы я снимала всегда мукбанги, то я бы сформировала в себе привычку кушать медленно, с чувством, с толком, с расстановкой. Говорят, привычка формируется 21 день. Я бы тоже, кстати, хлеб не захотела, вот сухарики. Вкусно. Вот когда есть ребра на мукбанге. Ну как? С удовольствием. Много же смотришь людей, что о чем снимают, как. И вот пишут, что мукбангеры это те люди, кто бесталанный, кто больше ничего не умеет, якобы только жрать на камеру. Но почему-то мало того, что мукбангеров дохренища. Извините за мой французский. Ну и смотрит их большое количество. Вот вы представляете? Я думала, готовилась. Но полотенце так и не взяла. Вообще, подойдешь, сядешь. Угу. Этого нет. Подготовишься. Того нет. Домашнее мясо. Очень вкусное. Симулянтик. Ты что хочешь? Давай я тебя оторву. У меня прям
Меня прям обдираешь. Как с голодного края. Очень вкусно. Заметила, сейчас все делают обзоры на других блогеров. Ну, кто-то делает обзор магазинов. Психологи делают на психологов. Певцы на певцов. Какие там батлы. Ну, конечно, сейчас этого гораздо меньше в связи с тем, что Инстаграм, ТикТок для России теперь закрыт, чтобы заработок получать, ну как и YouTube. Что это был за звук? Ну, это кошка прыгнула на подоконник. Невкусно. А самое главное, я вот не против всяких этих разборов. Ну, кто меня, в принципе, спросил-то? Нет, я к тому, что я только за то, чтобы не оскорбляли люди друг друга и не писали гадости. Не лили всякую фигню. Смотрела. Я уже говорила, по-моему, да? Раз у меня такая специфика, что я тоже жужжущая голова на камеру бываю. Смотрю. Я уже говорила, кого смотрю, как смотрю. Я смотрю, кстати, там ребят наших мужского пола, но гендерная принадлежность у них немного иная. Ну, геи. Я их смотрю периодически. Потому что с Ютуба начинала. И вот я говорила про Женю Эванса, мальчика русского. Ему 25 лет, живет в Америке, походу там, ну, не знаю, что там погряз. В каких-то вечных депрессиях сейчас. А мне написали комментарий. Бабуля рассуждает. Ой, блин, как вкусно. Ну, наверное, девочка какая-нибудь. Молоденькая, наверное. Если она считает, что я бабуля. Но дело не в этом. Дело в том, и это я понимаю сейчас, и понимала тогда, когда не была бабулей, что время не стоит на месте. Что жизнь как одно мгновение. И ты не успеешь моргнуть, как ты бабуля.
Мгм. Вот в чем дело. Но люди настолько не мудрые. Какая-то агрессия. Постоянно, ой, мне было очень вкусно. М, Рученьки золотые. Ну, что сказать-то? Спасибо всем, кто ел. Готовить каждый может. Так что по поводу тех людей, которые пытаются высеры какие-то. Да? Это интернет. Просто. Это интернет, детка. Была у меня такая одна в жизни женщина, которая кому-то говорила, там бабка старая или там что-то. Не прошло и 10 лет, как она стремится к тому возрасту. И уже понимаешь, что, извините, бубенцами ты не прозвенишь. Время как песок. Ускользает, убегает. И самое главное, это понять, а не засирать других людей. Ну что в этой жизни больше всего важно? Только замаринованные огурцы. Шутка. Все, всех обняла. Всем пока-пока. Длиннющий для меня мукбанг. Ну, потому что что-то то есть-то. Было. Больше я разговаривала. Надеюсь, кто-то успеет заварить лапшу. А вы, мои дорогие, подписывайтесь на мой канал, пишите комментарии, ставьте лайк. До новых встреч. Я вас всех лав. Покеду.